Погода не балует теплом. В квартире уже холодно, а отопление все не включают. А так хочется тепла и уют. Обычные обогреватели потребляют много энергии, выжигают кислород и путаются под ногами. А камин – недостижимая мечта многих из нас. Камин больше не роскошь. Представляем вам согревающее панно «Камин». Безопасное, экологичное и экономное решение для тепла и уюта в вашем доме. Теперь камин – это роскошь, доступная каждому. Согревающее панно «Камин» абсолютно безопасно в использовании. О него невозможно обжечься. Специальный предохранитель защищает панно от перегрева, поэтому вы можете спокойно оставить его включенным хоть на всю ночь. В отличие от обычных обогревателей, панно «Камин» экологично в использовании. Оно не сушит воздух и не сжигает кислород. Специальный нагревающий элемент прогревает воздух равномерно, подобно солнечным лучам, проникающим в ваш дом. Вам тепло и уютно, а воздух при этом остается свежим и комфортным. Но и это еще не все. Панно «Камин» потребляет минимум электричества, поэтому пользоваться им не только безопасно для здоровья, но и экономно для бюджета. Просто повесьте его на стену и включите. Согревающее панно подарит тепло и уют вашему дому и даже украсит его. Оно выглядит словно картина на стене. Поставьте по сторонам 2 кресла, и вот вы уже греетесь у камина в теплой, приятной компании. Согревающее панно можно использовать везде, где захотите. В доме, в квартире и на даче. В отличие от громоздких обогревателей, согревающее панно легко взять с собой. Оно весит всего 600 граммов и компактно складывается для удобства хранения и перевозки. Панно «Камин» нежно согреет вас, создавая невероятное ощущение уюта и теплой атмосферы в доме. Вы можете повесить панно в детской комнате и оставить включенным хоть на всю ночь. Это абсолютно безопасно. Или сделать себе рабочее место на застекленном балконе. Панно создаст теплую, комфортную атмосферу, не занимая места. Панно «Камин» – это экологическое тепло, безопасное для здоровья. Экономичное, удобное в использовании, которое дарит комфорт и тепло вашему дому. У природы больше нет плохой погоды. С согревающим панно «Камин» у вас в доме и зимой, и летом будет тепло и уютно.